На неделе прошла встреча, куда пригласили всех ведущих пабликов о животных, инфлюенсеров, зооволонтеров, активистов для обсуждения вопроса создания новой должности в Москве. Цель должности – решить проблемы владельцев животных. Собачьи площадки, безнадзорные животные, неуборка, вольный выгул, агрессивные, самовыгульные животные, жестокое обращение и другое. Обсуждения были жаркие, потому что проблем великое множество. Будем пробовать с активистами добиться того, чтобы проблемы собачников были услышаны, а должность не стала формальной, с назначенными типовыми запретами. И людьми, которые ничего не понимают в собаках и в волонтерстве в принципе.